Очень интересно. Тем более, а как бы творцы, люди с сердцем. И что здесь изображено, даже самому интересно посмотреть. Я, в свою очередь, что бы хотел сказать, вот повторюсь с Сергеем Николаевичем, что да, художники всегда росли, точнее не росли, а Зрели вот в эти времена в революционные. Вспомните Рембрандта, он же бежал, собственно говоря, приехал в Амстердам, когда была революция, когда нидерланды уходили от Испании. Это было страшное время. Но Рембрандт не написал ничего революционного. Да? Гоя положил, допустим, часть его творчества, по большому счету, на сердце вот на реакцию у него была на ну, вот эти события все революционные. Вообще художники, к сожалению, человечество живет всегда вот в этих вот страшных событиях. Что сейчас происходит, а вообще не было никогда. Когда славяне друг друга валят, извините за текст, в результате виноваты типа американцы, Крым уходит куда-то, понимаете, под Россию. И все это, на наших глазах вообще это страшное дело. Я не хочу из, из, из этой открытой выставки сделать митинг здесь политический. Но в 2004 году я был на Первом Майдане. К сожалению, у меня работу одну не дал э э человек, который ее приобрел на выставку. Я написал этюд и принес работу. Вот там посмотрите, она сзади на колонии. Когда я писал этюд, время же было зимнее. Я его начал часа в два, а в полчетвертого уже было темно. И второй холст, который у меня стоял, у меня просто забрали Николаевская палатка, и там поподписывали, кто там был. Там из Вознесенска, там какие-то, знаете, человек же живет с мечтой. И туда пришли люди эм, с какой-то, знаете, с хорошей надеждой на лучшее будущее. Потому что если я помню, допустим, свою жизнь, так это все время где-то мы живем в обещаниях. Вот завтра будет лучше, завтра будет лучше. Потерпите. Мы дедушки и бабушки терпели. Дед у меня участник двух войн. Кстати, это финской и Второй мировой, и его послали на японскую, сняли под Байкалом. Представляете, бабушка говорит, что, наверное, думала, да повернулся. Не повернется. В результате оказывается, что Москву, Москву, могли бы защитить без украинского народа. Но это вообще бред какой-то, мягко говоря. И все это очень эмоционально, вы понимаете, тем более, когда много людей на Майдане, вот это звучит как бы нота, она высокая нота от желания лучших перемен. И наверняка эмоционально здесь есть на этих холстах. Ну, что бы я хотел сказать. Когда мне обратились сразу, буквально в апреле месяце, я помню, пришли ко мне художники. Давайте сделаем выставку в Союзе художников по Майдану. Я ее не дал сделать. По одной единственной причине. Потому что настолько эмоционально это лето, эта весна, она проходила под таким давлением, что по большому счету было не до